Знаешь, я пойду сама. Если я до вечера не вернусь домой, я не знаю, что будет с моей бабушкой. А что будет с принцессой, если ее схватит хан? А принцесса, не волнуйся. Она же под защитой великого богатыря Акмаля. Конечно, да, конечно. Да. Этому богатырю, ох, как влетит, если он тоже вовремя не вернется домой. Богатырю Акмалю никто не страшен. Он ведь победил даже дракона. Да, конечно. Да. Ох, не знаете вы наших родителей? Неужели они еще страшнее? Бывает, если бабушка не заступится. Гузаль! Подожди. Возьми на память. Это сделал мой отец. Мне жаль с вами расставаться, но надо идти. Пока, девочки! Прощайте!
Девочка, разве можно так? Надо быть осторожнее. Куда ты так спешишь? В сказку. В сказку? Ну, идем, я тебя провожу. Идем. Эй, Акмали! Выходите все сюда! Страшная новость! В чем дело? Что случилось? Хан приказал бросить в темницу подруг принцессы! За что? Говори! За то, что не вместе с принцессой пели о богатыре Акмали. За то, что людям помогали вернуть воду. И за то, что они во всем верны принцессе, а не хану. Их поведут по этой дороге! Сколько стражников? Один впереди, один сзади, остальных не успел посчитать! Правильно, мы освободили! Тихо! Они перебьют нас и детей. Мы вправе рисковать только собой. Что делать? Пропустить их, что ли? Забросаем камнями! Нет, и этого делать нельзя. Принцесса? Встаньте! Разве можно стоять на коленях даже перед принцессой? Сейчас же встаньте! Принцесса, мы готовы ради вас хоть на смерть. Мы все рады вас видеть. Но с вашими подругами такая беда. Я все слышала. Их надо спасти. А как, с палками против мечей и копий? Я принцесса. Велю отпустить девочек. Стражники не нарушат приказ хана. Они могут схватить и вас. Тогда давайте с ними сыграем догонялочки. Догонялочки, что такое? Как это? Не знаете? Значит так. Ох, лучше бы я не уходила в магазин. Ну, кто же мог подумать, что она опять сбежит? Вы извините меня, пожалуйста. После того, что с ней было, сами понимаете, я не могла вам не позвонить. Расскажите все по порядку, не торопясь. И главное, спокойно. Ну, почему ей понадобилось включать пылесос? Гузаль никогда в жизни квартиру не убирала. Она же у нас принцесса. А у подруг? В школе ее нет? Всех обзвонила. Всех, никто ее нигде не видел. А Акмаля не спрашивали? Соседа? Да. Соседа я не догадалась. Сейчас пойду позову. Зачем? Я позвоню ему сам. Хорошо. Я только дверь открою. Акмаль? Да, Нуриев. Слушай, ты не знаешь, где Гузаль? В том-то и дело. Да нет, я у нее. Заходи сюда. Ой. Он сейчас придет. Бедняжка, она даже не позавтракала. Ну, это обычная история. Что, опять убежала? Убежала, не убежала, но с утра ее нет. И неизвестно, где И находится. за что мне такое наказание, скажите, пожалуйста? Скорее бы, наконец, приехали ее родители. Успокойтесь, успокойтесь. Значит, кроме включенного пылесоса, вы ничего необычного не обнаружили? Разве только вот эта вышивка. Какая вышивка? Вот это.
А что тут необычного? Просто ваша внучка любит вышивать. Нет, терпеть не может. Я 2 года тому назад ей подарила эти пяльцы. Надеялась, внучка заинтересуется. Нет. Как забросила на полку, так и валялись. Тогда кто же это вышил? Кроме нее некому. Я считаюсь неплохой вышивальщицей, но вышить такой узор я даже за неделю бы не успела. Подумайте, у девочки золотые руки, а я и не подозревала. Вы хотите сказать, что она это вышила за одно утро? Да не за одно утро, за 10 минут, пока я ходила в магазин. Прямо как в сказке. Ой, я, кажется, догадываюсь, кто это вышивал. Гузаль? Да-да, Гузаль, но Да. только... Кто же еще? Ну что только? Ой, товарищ старший лейтенант, я пришел сказать, что там ваш мотоцикл. Что с мотоциклом? Мальчишки на нем катаются. Мальчишки? Какие мальчишки? Этого еще не хватало. Пойдем посмотрим. Разыгрываешь? Я не разыгрываю, просто я не хочу, чтобы бабушка услышала то, что я вам сейчас скажу. Вы знаете, кто это вышивал? Кто? Принцесса. Ты что? Хочешь сказать, что мы? Она все время кричала, что она принцесса. А вы говорили, что это Гузаль. Я так говорил, потому что ты так говорил. А я говорил, потому что вы так говорили. Я так говорил, ты так говорил. Давай разберемся. А как разобраться, если они похожи, как 2 капли воды? Принцесса здесь, а Гузаль там. Да, такое в моей практике впервые. Надо срочно ехать в сказку, разыскать нашу Гузаль, привести ее к бабушке, и все. А кто будет эту искать? Ничего с ней у нас не случится. А вот там, если хан узнает, что Гузаль это не принцесса. Принцесса, не принцесса, заморочил мне голову. Надо сначала найти ту, которая сегодня убежала от бабушки. Поехали! Стражники, я принцесса Гузаль. Приказываю вам немедленно освободить моих подруг. Принцесса, приказ хана никто не вправе отменить. Да будет известно принцессе, что хан повелел схватить и вас. Ах, вот как? А вы когда-нибудь играли в догонялочки? Мой папа хан за меня даст много-много золота. Кто смелый? Догоняй. Эй, по велению хана схватить принцессу. Девочки, это Гузаль. А может, все-таки принцесса? Браслет, видишь? Гузаль. 1-0 в нашу пользу. Ну что, понравились вам догонялочки? Продолжим дальше? Кто следующий? Без принцессы не возвращайся. Не вернется, не вернется. Быстрее, быстрее. Принцесса, прошу вас, спрячьтесь. Принцесса. Нет. Догонялочки? Так догонялочки. Это опасно.
жить хотите? Вы окружены! И с места! Давайтесь! Спасибо вам, что спасли нас. Без вашей помощи мы бы погибли. Ах, бедняжки, как вам, наверное, больно. Разве можно с детьми так обращаться? Мы никогда вас не забудем. Какая вы смелая. Девочки, ну почему говорите вы? Я же не принцесса. Мы знаем. Ну пока, побудьте нашей принцессой. А то нас некому защитить. Девочки, теперь вы свободны. Бегите же домой. Ну, что же вы стоите? Принцесса, им некуда бежать. Хан их найдет всюду. Он расправится с ними и с бедными родителями. Вот как. Что же делать? Пожалуйста, сделайте так, как вам лучше. Как мне лучше? Сейчас тебе покажу, где это, а дальше ты сама найдешь. Договорились? Да. Ну вот и хорошо. Смотри, вон за тем углом и находится сказка. Теперь сама найдешь, иди. Принцесса довольна вами. Благодарю, принцесса. Девочка, ты кого-нибудь ищешь? Я ищу сказку, Это сказка. но мне нужна другая. В нашем городе только одна сказка. Здесь самое вкусное мороженое, и пирожных лучше наших нигде не найдешь. Ты любишь сладкое? Угу. Хочешь мороженого? Садись, я тебе сейчас Пирожное. принесу мороженое. Меня сегодня еще не кормили. Вот оно что. Проходи, садись, где тебе понравится. Мат, и у кого учишься шахматам? У звездочета. В обсерватории? Где? Но это твой звездочет работает в обсерватории. Он при дворе. С вашего двора. Сосед, значит. Приближенный моего отца. Друг? Нет, он только звездочет, а мой отец Крупная фигура. хан, Ну а ты кто? а я принцесса. Понятно. Принцесса тебя так дразнит. Ну а как тебя зовут? Принцесса Гузаль. Принц Камил. Принц? Вы принц из этой сказки? А ты из какой? А я из сказочной страны Януман. Послушай, по географии у меня одни пятерки. Ну что-то я такой страны не помню. Нет такой страны. Как это нет, если я там живу? Ну а как же ты здесь оказалась? Меня спутали с другой девочкой. Мы с ней очень похожи. Нечаянно меня сюда привезли. Ее тоже зовут Гузаль. А где она? В сказке осталась. Послушай, хватит мне сказки рассказывать. Лучше скажи, где ты научилась в шахматы играть? У себя в сказке. Вот если бы ты сказала, что прилетела из тумана с Андромедой, или даже с Юпитера, я бы мог поверить. А сказки – это просто чепуха. А что такое чепуха? Чепуха – это ничего, пустое место. Ну как же так пустое место, если мы сейчас сидим в сказке, и вы ее принц? Да сказка – это название детского кафе. Я вовсе не принц, просто Камил. Значит, вы меня обманули. Зачем? Но я пошутил. Подумаешь, ты ведь тоже говоришь, что это принцесса. А я и есть принцесса. Принцесса Угу, из сказки. угу. Пойми, вот стол, я его могу потрогать. Вон цветы, я их могу понюхать. А сказку нельзя не потрогать и не понюхать. Знать, что ее нет. Сказку не нюхают, в ней живут. Каждый может жить в своей любимой сказке. У вас есть любимая сказка? Предпочитаю научную фантастику. А это красивая сказка? Сейчас. Расскажите свою сказку. Это с кем ты сейчас шепталась? Меня позвали Розы. У них что-то случилось. Разве цветы разговаривают? Конечно. А вы не слышите? Да их никто не может слышать. Неправда. Кто хочет, тот слышит. Ну и о чем же они говорят? О разном. Например, вон та розочка плачет, потому что кто-то задел ее веточку с бутоном и поломал.
Пойдемте, может, сумеем ей помочь. И ничего нигде не слышно. А вы хотите научиться слушать цветы? Как это? Сначала надо находить из всех звуков самые тихие. Вот, слышите, как эти розочки прячутся? Они боятся вас. Боятся меня? Почему? Ерунда какая-то. Потому что вы их не понимаете и можете погубить. Чудно. Ведь цветы растут для того, чтобы их рвали на букеты. Да, цветы с радостью отдают свою жизнь. Но люди разные. Вы замечали, что от них даже сорванные цветы живут долго-долго, а у других сразу погибают. Разве это не сказка? Это верно. Вот она, сломанная веточка. Ее надо поскорее перевязать. Знаешь что? Пусть ты и на самом деле принцесса, но говорить тебе вы я все равно не буду. Так что и ты мне говори ты. Хорошо. Мы с Гузаль тоже друг другу говорим ты. Ой, что сейчас с ней там будет? Мне надо поскорее туда попасть. Может, я могу чем-нибудь помочь? Но вы же... Ты ведь не веришь в сказки. Сказки? А деревья тоже разговаривают? Конечно. Ну что говорит, например, этот клен? А ты сам послушай. Да он молчит. А что же ты слышишь? Слышу, как улица шумит. А ты не улицу слушай, а клен. Люди галдят. А ты слушай только клен. Слышишь? Кажется, слышу. Да нет, это, наверное, радио рядом. А что такое радио? Ну, знаешь, это уже чересчур. Пока. А ты из какой школы? А что такое школа? Ха-ха. Может, ты скажешь, что ни писать, ни читать не умеешь? Конечно. Я же не слуга, а принцесса. Если надо, читает визирь, а пишет писарь. Что-то мне твоя сказка не нравится. Мне тоже в ней многое не нравится. Но это же моя сказка. А хочешь увидеть мою сказку? Конечно.
Денис, здесь, перед ханским дворцом и подземельем, я хочу убедиться в твердости решения каждого из вас. Кто вы? Я Акмаль, водонос. Я останусь им, что бы ни случилось. Я Акмаль, крестьянин. Я Акмаль, плотник. Я Акмаль, кузнец, и никогда не буду другим. Я верю вам. Вперед! По велению хана открыть подземелье. Где их схватили? На озере. А говорят, его уже нет. Озера нет, а шатер принцессы остался. Смена караула. Ну, заступай. Велению хана! Ой, ой, идет! Принцесса и ее свита. Смена караула. Наконец-то. Можно идти, принцесса? Смена караула. Принцесса, можно вернуться. Еще не поздно. Отступать? Да как же после этого покажусь я во дворе? Принцесса, вы, наверное, хотели сказать при дворе? Какая разница? Ну что ж, тогда вперед. Стай! Кто идет? Принцесса и ее свита по велению хана. И принцессу поймали. А ты не видишь? Точно, принцесса. Хан повелел доставить принцессу во дворец, а не в подземелье. Я буду там, где мои подруги. Но хан хочет видеть свою дочь. Тогда пусть сам спустится в подземелье. Как я смелю сказать такое повелителю? Он меня тут же отправит на виселицу или прикажет жечь на костре. Скажите, что здесь его ждет важная новость. Новость? Какая новость? Чем скорее ты ему доложишь, тем скорее он узнает. Смена караула. Я столетний старичок, вот столетний ишачок. Я спешу, и он спешит, целый день арба скрипит. Целый день арба скрипит. А почему? Потому что разноцветные игрушки, наши верные друзья. Нам опаздывать нельзя. Нам скучать никак нельзя. Нам скучать никак нельзя.
Отпустите. Я вас не держу. Да нет, ну вы зацепились за меня. Не цеплялась я. Ну больно руку, ну отпустите же. Как я хулиган? Как я хулиган? Да перестаньте вы, товарищ. Что такое? Давайте-ка заглянем в этот парк. Зачем? Да сейчас идет конкурс детской самодеятельности. Ну и что? Вы верите, что от бабушки сбежала не внучка, а та самая принцесса, которую мы с вами привезли? Допустим. Она вполне может быть тут. На своем сказочном конкурсе принцесса была постоянным лауреатом. Почему бы ей не захотеть попробовать свои силы? До танцев, песен ли ей сейчас? Она прежде всего будет стараться как можно скорее попасть домой. Но она же ведь спала, когда мы ее привезли. Откуда она знает дорогу в сказку? Так-то оно так, да. Окружай! Может, эта артистка, только платье такое? В том-то и дело, что не только платье. Это Алмаус Кампыр, я ее знаю. В таком случае будем брать. Ага. Ведьма-то притворилась манекеном! Чтоб не спугнуть, зайдем со служебного входа, так сказать, с тыла!
идет? Хан-дракон и его свита. Хвала великому хану! Осторожнее, осторожнее. Сюда соизвольте поставить левую ножку. А сюда, сюда опять левую. Как же я могу 2 раза левой и ни разу правой? Хан-дракон все может. Могу, но не хочу. Хочу иду левой, хочу правой. Ну и лестница. Никогда не думал, что нам придется спускаться в подземелье. Да. Ну, подите осторожно. Какую же такую важную новость хочет сообщить принцесса? Хорошо бы заранее догадаться, чтобы при ней не удивляться. Я полагаю, она поняла, что вас следует признать единственным и истинным победителем Карабатура. Я осмелюсь доложить всемилостивому, что завтра день рождения принцессы. Да, тем лучше. Принцесса при всем народе страны Януман назовет нас храбрым и великим победителем дракона Карабатура. Ну, девочки, приготовились. Доченька, ты где? Что-то я тебя не вижу. Ты здесь? Здесь. Как хорошо. Я хотел сказать, очень плохо, что ты в подземелье. Ты же сама не захотела подняться во дворец. Я войду во дворец только тогда, когда в нем не будет ни одного лжеца. Что ты этим хочешь сказать? Вам бы хотелось узнать, есть ли хоть один правдивый человек в вашей свите? О, как хотелось бы. В конце концов, надо же кому-нибудь верить. Но сначала мы хотели узнать твою новость. Ну, говори. Говори скорее. А если я не скажу? Тогда придется тебя наказать для устрашения других. А это наказание очень страшное. Страшнее не бывает. А если я не выдержу и умру? А? О, нам будет очень жаль родную дочь. Но зато все будут нас бояться еще больше. Скажут, да, это настоящий хан-дракон. У него каменное сердце. Все покорятся нашей воле. Мы будем владеть всем на свете. Мы будем... Вы будете обмануты любым из своих приближенных. Скажи, а как мне их проверить? Очень просто. Пусть откроют решетку. И каждый из визирей скажет, сколько шагов от этого места и вон до того камня. И все? И все. Поднять решетку. Девочки, выходите скорее. Да-да, скорее, скорее. Сейчас будет проверка всех придворных на честность. Начнем со звездочета. Я могу ошибиться. Я ведь не привык считать шаги. Если бы звезд... На костер его. Нет. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну что ты там тянешь? Сколько? 9,5 и еще чуть-чуть. Можно я сначала? Нет, и так уже мы продрогли в этой дыре. Ну-ка, остальные, все вместе, шагом, марш! 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, И раз, и два, и три, и четыре, и пять, и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9. Ну, говорите. 10, 7. Все разные говорят. Как узнать? Кто правду говорит, а кто нет? Проверьте своими шагами. Правильно. Ты у меня умница. Все, папу, все так говорят. Вот видишь, нам с тобой надо мирно жить. Ты скажи нам свою новость. Вы сначала сами
Измерьте пещеру. Правильно. Мы, хан, идем проверять. Звездочет. Я слушаю. Считай наши шаги. И так. раз, и так. два, и три. Что же, хан, вы стоите? Шагайте, шагайте. Ваши приближенные насчитали не более 10 шагов. А мы исходили здесь 1000. Так вот, выходит, у каждого своя правда. Значит, моя дочь обманула нас? Значит, не было никакой новости? Новость есть. А то, что хан-дракон со всей свитой оказался в подземелье, да еще за решеткой. Разве это не новость? Альма, нужно срочно найти хозяйку этого тряпья. Взять след. След. Ищи. Ищи. Скажите, Пожалуйста. вы случайно тут где-нибудь не видели маленькую принцессу Гузаль? Не видел. А вы что, внучку потеряли? Да не внучку. Но все равно ребенок может заблудиться. Вы в милицию обращались? А зачем? Без милиции вряд ли найдете. Вот как? Конечно, милиция – это сила. Радио, телевидение и вообще электроника. Что вы? Спасибо за совет. Вот вам за это от меня. Ха, благодарю. Как это у вас получается? Вы что, мастер по автоматам? Да нет, обыкновенная ведьма. Нурия. Пройдемте, гражданочка. Куда? В милицию. Ой, а я сама туда собиралась. 1065, 1066, 1067, 1068. Кто это считает? Звездочет. Что вы там читаете, бывший звездочет? Это вы бывший, а я считаю то, что считал всю жизнь звезды. 1072. Он с ума сошел. Как это можно? Из-под земли звезды видеть. Смотрите сами. 1076, 1077, 1078, 1079. Это она, ведьма. 1008. А я все время думал, как выбралась она отсюда. Это ее работа. Она могла бы сделать дыру пошире. Ну-ка, помогите мне пролезть. Только тихо, без шума. Пропустите меня, пропустите! Я первый бывший. Вы бывший первый, я бывший второй. Вы бывший первый. Ну вот, девочки, мне надо возвращаться домой. Жаль, мы из этого дворца сделали бы такой дворец пионеров. Ну что же вы молчите? Гузаль, если ты уйдешь, случится большая беда. Мы не успели тебе сказать, что завтра день рождения принцессы. Весь народ соберется на этот праздник. А принцессы не будет, понимаешь? Уже 2 года не отмечали этот день. Поэтому годы были самыми трудными. Да. Девочки, вы серьезно? Подумаешь, какой-то день рождения. О, на этом празднике принцесса должна испечь пирог, и тогда год будет урожайным. Да, Все будет вышить шелковое сюзанне. Да, обязательно. И тогда у всех будет крыша над головой. Сыграть веселую мелодию на дутаре, тогда ко всем людям придет радость. Да. Спеть новую песенку.
станцевать и попрыгать со скакалкой. Тогда никто не будет болеть. Никто не будет болеть. Девочки, и во все вы это верите? Да, конечно, верим. Да, Гузаль, ты знаешь что? Ну да, у вас же все как в сказке. Мы живем в сказке. Ну, девочки, я вам ничем не могу помочь. Останься, Гузаль. Даже если останусь. Останься. Ты постарайся, Гузаль. У тебя все получится. Ведь ты сумела победить стражников и самого хана. А тут всего-навсего испечь пирог и вышить сюзанны. Да, но я это не умею делать. Ничего. Разве его только со скакалкой скакать? Не печь, не вышивать, не танцевать. Ты же большая девочка, Гузаль. Но я же не принцесса. Я не должна уметь ничего. Вот это да. Что же теперь будет? Нас ждет голод, болезни. Надо посоветоваться со взрослыми. Лучше всего с дядями Акмалями. Нельзя ни с кем советоваться. Что ты им скажешь? Что Гузаль не принцесса? А что делать? Не провожайте, девочки. Я же знаю дорогу. Гузаль, куда же ты ночью? Подожди хотя бы до утра. Нет, я должна спешить. Ну ты не забывай нас, пожалуйста, Гузаль, прошу. Принцесса, Гузаль. что я слышу? Вы нас покидаете? Это правда? Да, Надолго, принцесса? наверное, навсегда. Как? Неужели верить тому, что вы сейчас сказали? Или мой бедный разум помутился совсем? Принцесса! Вы, наконец, должны узнать правду. Я не принцесса. Да, это правда. Да, она Гузаль. А, вы не принцесса? А кто же? Просто Гузаль. Спросите девочек. Да, это так. Они очень похожи. Мы сначала тоже путали их. А где наша принцесса? Неизвестно. Да. Но если они так похожи, то почему вы уверены, что та принцесса, а это нет? Но ведь мы их видели вместе. Мы точно знаем, принцесса та, а не эта. Да, мы знаем. Вы еще знаете, что она не принцесса? Только мы и больше никто. Ведь без принцессы не может быть сказки. Но я же не принцесса. Все, что ты для нас сделала, достойно принцессы. Подумай до утра. От твоего решения зависит судьба нашей страны. Хорошо, я подумаю. Оказывается, это принцесса. Совсем не принцесса? Принцесса не принцесса. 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 Не принцесса? Да. А кто она такая? А кто она такая? Кто такая? Кто она такая? А кто она такая? Кто она такая? А кто она такая? Самозванка. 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 Самозванка? Самозванка. Самозванка? Самозванка. Самозванка? А? А что теперь будет? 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 Дворец занят этими Акмалями. Нам надо до утра укрыться в горах, а завтра... Ух! Все, что мы сегодня с тобой увидели, сделали не какие-нибудь волшебники, а люди. Люди плюс наука и техника. Ну как, нравится тебе такая сказка? Очень, столько чудес. И все они настоящие, не то что твои разговаривающие деревья. А деревья на самом деле разговаривают и даже поют. Только их надо уметь слушать. Все. Конечно. Ну, слышишь? Слышу. Поет. Я столетний старичок, он столетний ишачок. А при чем тут ишак? Это не дерево поет. Здесь где-то волшебный садовник. Вон он. Бежим скорее к нему. Дедушка! Дедушка! Возьмите скорее меня в нашу сказку! Дорогие мои! Ну, поймите же мое положение! Если я вернусь без принцессы, они меня сожгут на костре! Скажите честно, я вам помогала? Не отрицаю. Так и вы помогите мне! А вам известно, что там у вас осталась наша девочка, тоже Гузаль. Если хан ее примет за свою дочь, чего доброго он бросит ее в подземелье? Ведь она очень похожа на принцессу. Что вы говорите? Тогда я возвращаюсь. Девочка останется с вами, а принцесса с нами. Идет?
Не идет. Их надо поменять. Вот в этом вы можете оказаться полезной, как никто другой. Видите ли? Мой план. Вы отправитесь к себе, разыщите нашу Гузаль. Старший лейтенант Нуриев слушает. Камил? Какой Камил? Так, так. Соедините его со мной. Здравствуй, Камил. Так. Нуриев, да. Так, так. Не торопись. Говори спокойнее. Так. Так. Да. Такой факт имел место. Привезли, да? Вполне возможно, что это настоящая принцесса. Что? Просит дедушку увезти ее? А он? Сказал, чтобы ты сообщил мне, какой правильный дедушка, и ты тоже. Где находитесь? Так, ясно? Сейчас будем. Кажется, принцесса нашлась. Ой, скажите, кто с вами разговаривал? Какой-то Камил. А он что, с ней в этой коробке? Ах вы, жизнь, можно сказать, прожили. Всякие антинаучные эксперименты проделываете, а задаете такие вопросы. Ладно, потом объясню. А сейчас все к мотоциклу. Едем. Нет, у меня есть свое средство передвижения. Только мне скажите, где принцесса? Нет уж, хватит, едем вместе. По дороге оговорим детали операции по обмену Гузалей. Сейчас милиционер приедет. И богатырь Акмаль? Об этом товарищ Нуриев не сказал? Но они не верят мне, что я принцесса. Думают, что я Гузаль. Не волнуйтесь. Прошу вас. Я знаю Акмаля и Нуриева. Это очень хорошие и добрые люди. Добрые? А вы посмотрите, с кем они сюда едут. Здравствуйте, Атаджан-ата. Добрый день. Это ты, Камил, здравствуй. Здравствуйте. Рад вас видеть, принцесса. Прошу извинить за недоразумение, но сейчас не до церемоний. Вам необходимо срочно вернуться домой, разыскать нашу Гузаль. А как она найдет ее? Откуда знать, где Гузаль и что с ней? Гражданка ведьма, что я могу записать по этому вопросу? Опять? Чего ты там все пишешь? Я веду протокол вашего допроса, и вы должны будете подтвердить его. А, понятно, сейчас подтвержу. Сначала ответьте, где может находиться наша Гузаль? Во дворце хана. Так и запишем. Во дворце хана. Подтвердите подписью. Пожалуйста. Фу. Опять! Прекратите сейчас же! Тихо! Тихо! Смотрите! Ее! Она не принцесса! О, наши подданные! Крестьяне и всякие ремесленники! Пастухи и торговцы! Коварные изменники пытались лишить вас законного правителя! Они обманом хотели возвести на трон эту лживую чужеземку. Кто может подтвердить правдивость твоих слов, хан? Кто? Сама правда. Ни одно искусство, которым так прекрасно владела наша дочь и ваша любимая принцесса, не подвластна самозванке. И когда вы в этом убедитесь, она будет наказана такой карой, страшней которой еще никто не знал. Ну, что я говорил? Ты сказал, что хан примет Гузаль за принцессу. Как видишь, все наоборот. От этого ей не лучше. Надо скорее спасать ее. Едемте, товарищ Нуриев. Едем. О, великолепнейший из Нуриевых! О, благороднейший из Акмалий! Вы думаете только о своей Гузали.
Но не забывайте о простых людях страны Януман. Если принцесса не выполнит сегодня то, что положено для задабривания духов моей земли, они пошлют страшные беды. Это так! А ну, старик, быстрее гони своего рысака, чтобы доставить принцессу во дворец. Этот рысак будет там только через неделю, если не умрет по дороге от жажды и старости. Что же делать? Вот что, Алмаус-Кампыр может перемещаться со скоростью звука, так? Быстрее, со скоростью света. Очень хорошо, летите и скажите Гузаль, пусть она побудет принцессой, пока туда не прибудет настоящая принцесса. Ясно? Понятно. Делаем только добрые дела. Прощайте. Это обещаем мы, ваш хан-дракон, победитель Карабатура. Ой, девочка. Гузаль, девочка. Ой, побудь еще немного принцессой. Скоро сюда прискачет настоящая, и тогда... Ну, хан знает, что я не принцесса. И в доказательстве требует, чтобы я пекла, вышивала. А я ничего такого никогда не делала. Она не пекла, не умеет вышивать. И петь не умеет. Плохо. Конечно. Очень плохо. Зря ты отпустил эту старуху. Как бы она там не натворила чего. Да я ее знаю. Со злыми она злая, а с добрыми добрая. А там будет Гузаль. А что дальше? Теперь надо скорее отправить принцессу. Ну что же, прошу, мотоцикл? Нет, нет. Есть транспорт побыстрее. Вот. Волшебная уздечка. Ну, хоть что-нибудь ты умеешь. Только со скакалкой скакать. Тогда скачи, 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 пока сюда не прибудет настоящая принцесса. Прощайте. До свидания. Всего хорошего. Прощай, принцесса. Счастливо. О, всемилостивейший! Она скачет, как принцесса. Может быть, это и есть принцесса? Ты так считаешь? Тогда увидим, как она справится с другими испытаниями. Достаточно! Скакать она умеет. Теперь пусть займется вышиванием. Никто не вправе остановить принцессу. Я правильно говорю? Неправильно. Вы устали, принцесса. Народ Янумана, принцессе нужно отдохнуть, а пока потанцуют ее подруги. Так всегда было на этом празднике. Все, больше не могу. Ну что ж, ты сделала все, что было в твоих силах. Теперь мы поможем тебе вернуться домой. А если бы я была настоящей принцессой, что тогда? Тогда бы ты стала правительницей этой сказочной страны. А хан? Кому нужен такой хан? Ведь весь урожай и счастье здесь зависит от умения принцессы и трудолюбия людей. А вы не сердитесь, что я ничего не умею? Ой, девочки, девочки, быстро переодеваться. Скорей, скорей. Теперь пусть назначают любое испытание для принцессы. Пока переодевайтесь, а я побегу на площадь отвлеку хана. Что-то она долго не появляется. Уж не сбежала ли?
Если сбежала, тем лучше. Трон будет свободен. Верно! Это наша мысль. Вернем себе власть. Опять будем хан дракона. Вот без ведьмы нам будет, конечно, трудновато. Я здесь! Он всемогущий! Явилась? А где принцесса? Во дворце, где же ей быть? А ты не боишься, что хан накажет тебя? Нет, он не посмеет. Сказки-то наши рядом. У меня теперь такие верные и смелые друзья. Мне с ними ничего не страшно. Поторопись, а то бабушка рассердится. Вперед, вперед! До свидания! Приходи к нам! Дорогу ты уже знаешь! Люди! Наша принцесса приступает к рукоделию! Сейчас она на ваших глазах вышьет волшебное сюзанне! Это не принцесса! Она не принцесса! Она принцесса! Вы сейчас в этом убедитесь! Говори сразу, ты Гузаль-принцесса или просто Гузаль? Просто Гузаль. Ясно, быстро в мотоцикл, бабушка ждет. Спасибо, дедушка, за коня. Вы здорово выручил меня. Тебе спасибо, доченька. За воду, за твою храбрость, за доброе сердце. Да не надо меня благодарить. Я чуть всю сказку не испортила. Ну, как это? Но откуда мне было знать, что принцесса должна и петь, и вышивать, и петь, и вообще уметь многое? Вот приеду домой, попрошу бабушку, чтобы она научила всему-всему. И будешь настоящей принцессой? А что, думаешь, не смогу? Сможешь, сможешь. Надо только очень сильно захотеть, и все получится. Народ Янумана! Принцесса закончила сюзанне. Оно сверкает, как солнце, и ласкает глаз, как цветущая весна. Каждый может убедиться в этом. Эй! Стража! Пропустите эту старушку! Она помогла гузалям! Замолви там за меня словечко. Какое? Насчет пенсии бывшему хану. Пенсии даются за добрые дела. Для этих дел я уже стар. Добро делать никогда не поздно. Сказка живет в самых добрых снах. Сказка живет в самых светлых днях, будто поет весь небосвод. Там, где она